Разобрал одну половину. Короче, беда такая. Как произошло, вкурить вообще не могу. Вот это вот колпачок. Это с выходного. Это входной, на котором его не было. Вот это все остатки, то, что от него осталось. Остальное, по ходу дела, надо искать в поддоне. Ушло, по всей видимости, через эту дырочку. Вот такая хрень, блин. Как его отсюда выдавило через пружину, вообще не пойму.